Ну что, народ, всем хай. Короче, болел жестко. Не бегал, не занимался, ни ролики не записывал. Короче, голос пропал прям. С ноября, короче, катавасия жестко. Не могу выздороветь нормально. Мокроты. Просто, блин, мне кажется, все легкие мокроты забиты. Сейчас вот хотя бы более-менее в себя пришел. Сейчас начну дальше продолжение части. Как я начинал бегать, я думаю, вы ждете. Ждете, конечно. Так что всем добра, не болейте. Скоро сделаю видосик.